вы смотрите канал Life and Drive? Поделитесь друзьями. Опять я? Или снова я? 25 апреля едем на Партизанскую пещеру. Вновь. Попытка номер 3. Я думаю, у нас ничего не получится, потому что по последним данным, которые у нас есть, туда никто не ездил. Последние попытки людей, которые пытались туда пробиться, у них заканчивалось максимум, не знаю, там 1/5, 1/3 пути проезда. Сугробы, снега очень много, непроезжабельно. В общем, будем пробовать бить. Посмотрим, что получится. Я верю в лучшее. А как говорится, с надеждой и осилится путь идущего или едущего. В общем, попробую первым пойти, наверное, на поджерике. Я как самый слабый, блять, как ни странно. Ё-моё. Ну ладно. Едем до точки сбора, до Верхней Базайки. Драйвимся и приступаем к нашему нелегкому, счастливому пути. Почему самый слабый? Ну, потому что у меня зимняя резина, а у всех, я смотрю, МТшки стоят. МТшки и колеса побольше. В общем, как бы подразумеваю, если там будет снег, то еще, наверное, может и мне плюс будет. Но если там уже, а я, судя по тому, что на улице около плюс 10, снег будет очень-очень мокрый, а возможно уже где-то и грязь, и лужи глубокие, я думаю, что для меня это будет минус. Приехали в Верхнюю Базайку. Подъезжаем к повороту на Партизанскую пещеру. Сейчас будем травиться, дожидаться Илью и стартовать. Погода и супер, конечно, приветливая. Ну, настроение приветливое, хорошее. В общем, в Красноярске снега уже нету, а здесь его еще полно. Сугробы потопчем знатно. Весело, задорно. В общем, смотрите, я думаю, жару дадим сегодня. Все. Ой. Чуть не стащило. Че, на дачу все-таки? Да нет. Ё-моё, я же вам говорил на дачу. Давай, Это паркуйся. хоть направление было. Паркуйся. Не очко. Давай травиться. Отговаривал как мог, блин. Брызговики. Дима, шоке, куда он попал? О, стилек. Это я понимаю. Евгений, мы тут разговариваем о том, что Дмитрий на легкие маршруты с нами не ездил, а на самый засадный решился. Ну это еще неизвестно, самое засадное он или нет. То есть ты думаешь... Может быть, мы до этого... Ты... Ну может быть, он будет самый засадный, допустим, для первого проезжающего, ну то есть для Максима.
А для нас, допустим, он уже дорогу пробьет, мы просто будем ехать свободно, как по асфальту. Дима, допустим, уже вообще может ехать просто как по Просто на веревочке. Направление. дороге. Максим, Максим, как настоящий деревенский джигит. Туда что-то страшно. Ну, давай. Мы сегодня все эти дачника пограбили, в общем, по одежде. Давайте все вместе за ручку поедем. За веревочку главное, чтобы не ехать, Жень. Все вместе. Как в прошлый раз. Из-за двигателя. Не, ну это не этот, это не гидротолкатель. Нормально, сейчас их раскидаем, мангал поставим. Почему? Дима такой. Я сейчас за Димин танк сяду, да поедем. Да, нормально идет вообще. Ситуация печальная. Что у меня Паджеро застучал. О, начался оффроуд, там, где его не ждали. В общем, что-то в нем застучало. Жалко. Бросаем его. Распределились по двум машинам сейчас. Я к Илье сяду. Поедем так. Машина старая, 94-го года. В принципе, я морально был готов, что такое может произойти. Стаскивает меня отсюда. Напрямую давай назад. Выбрался, короче, молодец. Что-то ему нелегко. Вчера масло поменяли везде, в двигателе, в раздатке, в мостах. Сегодня ехали, вроде все нормально было, а сейчас преодолевать сугроб начал, послушался треск. Что-то с района ГРМ под кожухом вроде трещит. И Неприятно. загорелась Ну лампа. и масленка моргать начала. Поэтому было принято решение не мучить машину, оставить ее в начале пути и Да, сесть потому по что- другим экипажам. Если что-нибудь вкладыши провернет, двигатель клинанет, то будет тяжело его туда вытащить. А нам еще до дома доехать. Еще ехать и ехать. А Дима застрял. А потому что он не дотравился. Да не, ну тут как бы не только в этом дело, у него самый низкий клиренс. Не, я самый низкий просто. Висит. Ну как бы Висит. массы хватает, по идее, если аккуратно ехать. Так у Димы даже то цеплять не надо. О, а Илья сегодня остался без штурмана. Смотри, как судьба Но распорядилась. штурман все равно у меня должен быть, поэтому... Да. Возможно, не так, как Макс хотел. Это ты что-то там сделал, что застучало Ну, я ехал так, подстукивал губами, да? губами. Да? Вот так, пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу. Нет, когда Макс сказал, что что-то с двигателем, я сразу так... поедет это, он не будет танки тащить. Ну в смысле у тебя, скорее машина у тебя поедет к А. нему, а не его к Ну, тебе. сейчас посмотрим. Я не думаю, что он плотно сел. Потому что он вроде не газовал. Окей, он газовал. Дим, ты же не газовал? Он газовал. Я видел, Нет, вон там, где Я Илья. уже газанул, когда, наверное, сел. Дим, 0,5-0,4 твое давление, поверь. А почему он газ отпускает, а она еще как будто как догазовывает сама? Вот этот У тебя Потому так что же, надо- Жень? Потому что надо газом не работать. Вообще нужно очень аккуратно так сверху. Потому что эти все системы АБС не работают. Нет, она на вот это именно так себя ведет, на понижайке.
На понижайке у тебя? Слушай, ну у меня нет такого. Я понимаю, в чем, но если ты перегазуешь, да, он Не, начинает... она прям удаляться едешь, и она прям, да, пока на тормоз жестко не нажмешь, она будет ехать сама. Максим Васильевич, каково вам в роли штурмана? Ну, я бы сказал бы охуенно, если бы у меня машина была исправная. Все, на трос поедем. Да она сама едет, я вообще не газую. Вот и все. Илюха, если мы не хотим обратно ехать в крутую горку, на которую нужна, по идее, лебедка, а у Димы ее нет, нам надо сюда бежать. Налево поедем? Я мы в прошлый раз тогда. Ну, давай попробуем, как оно бьется. Если нет, неизбежно туда. Но попробовать стоит. Ну, понятно. Рокировочка. Машины меняются местами. Первый поедет Илья. Он более подготовленный психологически, и физически, и по технике, в принципе, пробивать маршрут. Дима сокрушается, что смятку. Колеса у него. Дима, не переживай, они только снизу спущены. Так, Илья начинает закапываться. Потихонечку набьет, прорежет, так сказать, дорогу. В принципе, легко. Началось. Потихоньку выбираешься. Илья, попробуй чуть вперед и инерцией назад. Но брюхом ты не цепляешь. Наверное, много вперед взял. Чуть левее, чем надо. Не-не, вперед, наверное, не вариант. Надо назад и заново. Вот смотри, где я стою, ты не проваливаешь. Не газуй, Ильюха, не газуй! Там видишь лужа? А ты что думал, в капку попал? Чё, перегазовал? Не свисти! Не Что засравился. такое, Максим Васильевич? А как назад уйти? Я проваливаюсь. Очень глубоко. Приличная такая глубина. Не дозавал. По-моему, кажется, начинается веселье. Упс. Свалился уже хорошенько. Нормально, да. Так, наверное, будем лебедиться.
Что вы, Дмитрий, переживаете? За брызговики свои. Так, будем искать объезд. Что там, объезд? Объезда нет, Дима. Нет, да, здесь объезд. Вот здесь? Бываем снизу вода. Мне бы, конечно, вообще в идеале, чтобы ты меня назад вытянул. И в этом дело очень толстый лед. А, ну ладно. Ну тогда назад и брать вот сюда, да? Да, да, только назад утаскивай. Ну тогда ладно. Не надо никаких разгонов, Дим. Поверь. Контент, давай, что ты? Надо вон немножко левее. Его правое колесо должно оказаться вот перед лужей. Может, Женя, правда, справа попробуй. Ты здесь хочешь? Нет, я что-то глубоко. Здравствуйте. На прямых прямо. Не-не-не, все, стой, не копай. Цепляй. Вот теперь вперед лебедица. Теперь я из-за тебя здесь не поеду, придется мне теперь здесь осваивать путь. Всю дорогу Диме сломали и слева, и справа. Давай, вернись назад и проедь здесь. Я как Макс. Ну чё, кто возьмет меня? Дим, я очень расстроен, что я не еду. Я понял. Я тоже хотел посмотреть Ты не на представляешь. Митсубишу. Я хотел всегда Митсубиси. Медленнее, медленнее, не торопись. Еще сюда, еще сюда. Все, выворачивай. Стоп. И так все нормально, все нормально. Не газуй. Все, стой, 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 не газуй. На прямых назад. Теперь чуть-чуть назад откатываешься. Чуть-чуть, там буквально 30-40 сантиметров. Сейчас чуть-чуть раскатишь куда и не торопись. Стоп. Да, тебе надо чуть-чуть инерции больше, понял? Еще назад чуть-чуть. Ну что, преодолев первый такой, наверное, самый сложный участок на данный момент, едем дальше. Пока что. На текущий момент. Езжай, езжай, езжай. О, видишь, а ты боялся. Ильи миссия непростая, пробивать дорогу. Снег неоднородный очень. Ты эту резинку снял, да, Илья? Она, ну, в этом, Она там шатл мягкий, ничего не будет. да. Мне кажется, здесь вообще твердо, можно ехать спокойно. Да, можете слева ехать. Вообще тут. Едешь слева. Вот здесь вот что-то какая-то область, где, может, здесь вода где-то, здесь помягче. Здесь. Здесь она сильнее пропускается. Что, Макс, ты прицепишь? Конечно, прицепит. Руль у него сегодня такая. Штурман. На вас работаю. На нас работает. Мажоры. Кстати, вот есть мнение, что если машину попробовать в такой ситуации раскачать, может она и пойдет. Но мы уже не будем выпендриваться. И просто поедем назад. А че ты, Илья, мажорь до конца? Нет. Никаких мужарских движух. Мы всегда раньше пробивали дорогу на всех парах, как хуйнем, блядь.
Ну вот и поэтому не ехали никуда. Потом вытаскиваешь его, блин. Я один хер вытаскивать. Хоть медленно едешь, хоть быстро. Сейчас Дима заходит. Давай, давай. Что, будешь назад? Левее? Да, цепи его и прям подальше идем. Стоит оттуда. И на ходах, как я учил, блядь. На все бабки! Как папа учит. Все равно тебя вытаскиваю, блядь. Чего ты впаришься? Тактика галактики. Я тебе говорю, не газуй, блядь. Не газуй, когда зарываешься. Ну что, Илья? Пу-пу-пу-пу. Это та нерабочая тема. Илья пытается выбраться из этой колеи, потому что здесь очень глубоко. Думает, что вот тут левее для него будет помельче снега. Просто уж пробьешь, все не снесу. Я понял. Осознал, Джем. Он понял. Не газовать. Сглазили. Сглазили, но... У меня еще двигаться нормально. Сейчас ему. Только не газуй. Только тихо, прям тихонечко. Отлично. Понимаешь, что ехать. А он когда шапку наденет, он не газует. Шапку снимет, газует. А там дверь задняя откроется, нет? Да? Не трогай. Пока не дергает, не газуй. Вот он поехал и ты газовал. Нормально. Давай назад. Давай. А ты что-то близко, что я даже... Подсяду сейчас. Да. Меня жопу стаскивает. Тросом его подернуть. Открой там брызговик. Вот сейчас засветится мне за корешкой, пиздец ему. Это как у вас, знаешь, книга Гарри Поттер и тайная комната, да? Ящик Пандоры приоткрылся. Да, да. Это там трещит уже. Брызговики. Дрызговики. Расцепляйся, Дима. ты Дальше щас надо назад выкатиться встаешь самому. еще. Попадаешь в эту колью, где я стою. Тебе надо выкатиться, да, аккуратно. Назад. Назад и инерции больше. Хорош, давай. Перегазовываешь, опять туда же падаешь. Но смысл ты понял. Вот, видишь, уже жопой вышел вообще в колью. Идеально Вот, встал. отлично. Теперь сюда. Потихонечку. Давай, давай, давай. Потихонечку. Красавчик. Брызговики. Скажи, что с ними? Нету. Не проехали мы и 10 метров. Опять. Опа. Как будто, Илья, надо назад и левее, ой, правее брать. Попробуй максимально дальше назад и там выскакивать. Ага, жопа слезла. О, выехал. Тоже стянуло.
Классно. V8 это свой шик. Готов. Во-во. Так, Женя, сразу все. Угу. Дима хейтерсом пользуется. Берет правее. Берет правее и делает правильно. Веткодержатель. Я лучший оператор. Штурман. По-моему, мы к какому-то интересному месту приближаемся. Чувствую, тут будет сейчас не скучно. Низинка, она всегда полна приключений, а порой даже неприятностей. Но не будем торопить события. Так, у нас сейчас это проходит рокировка. Женя будет первый. У Ильи подогревается коробка. Он уже бьет, наверное, часа 2 снег нам. Поэтому меняются местами. Эх, Илья! Да, наверное, все. Все. Ни вперед, ни назад. Руль прямо. Руль сюда прямо. Руль сюда. Руль сюда. Во. Только хотел сказать, ну в Илье не сомневался. Вывесился. Артефакты. От Жениного диска отпечаток. Что он зря это делал. Жопа, что ты сейчас делаешь? Назад. На прямые. Стоп. Прямо. На ней вот так колеса. И выезжай. Меня что ли боишься? Не бойся. Сейчас Данил разрулит ситуацию. Стоп, стоп. Назад. Вы только не мусорите. Потом заберу по пути. Вы выйдете вначале отсюда. Вот впервые за сегодняшний маршрут Lexus чуть-чуть не может выбраться. Ну все. Тебе не кажется, что вон та троица напоминает этого Вицина, Никулина и Моргунова? Да. Вицин даже знает кто. Свалили оттуда? Грибники! Расходились тут! Ну. Теперь Женя первый пробивает нам дорогу. Борется. Ого. Но сильно проваливаешься. Если что, я назад съезжаю, чтобы это быстрее. Нет, ты с нее выскакиваешь. Да, жопа. Казалось бы,
Простое местечко, а нифига не простое. Уже минут 5-10 борется танк. Едет его будет, проверить. Во, во. Как мама учит. Молодец. Илья будет пробовать сразу повыше. Не получается. Ну, по крайней мере, уже пробито Женей. Ну, как папа учит. Все. Он сел, подождите. Что, ребята, вам? Сдавать, не сдавать? Вот где ты, Дань, стоишь, там как будто бугорок, и он с него скатывается. Да, я говорю, он ветку боится. Ему надо этот бугорок проехать на прямых, а уже за ним направо попробовать. Да уже пробивает эту колею. Оставайся в этой позиции. Включай перед. Оставляй блокировки все. Пускай будут. Руль как есть прямо. Начинай на меня движение. Просто аккуратно на ровном газу. Давай. Вот так катись. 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 Нормально. Еще. Стоп. Сдаем назад. Вот где он упирается, ему просто нужно толчок сделать. Ему надо запрыгнуть. Подожди. Ты копай Туда доверху. копай, ты в яму закапал. Что, неправильно копает? Вот он говорит, опыт, говорит, Свои слова назад, с лопатой большой опыт, говорит. Копай. лопату. Вон там еще вот это. Ага, вот. Класс. Давай направо. Вот так есть. Да, давай, жми. Потихоньку. Тихо, все. Пошел. газу, иди, Стоп. все нормально. Назад нет. Назад, чуть-чуть назад, и поехали, и так же набивай себе. Дима, езжай. Стандартный весенне-зимний оффроуд. Один бьет, другие спокойно следуют по его пробитой колее. В общем, кто первый, тому самая тяжелая роль достается. Пока удачно и очень хорошо справляется с ней танк Евгения. А мы просто ожидаем, когда он пробьет несколько-то метров, и потихоньку двигаемся за ним практически без приключений. Ну, до этого Илья был первый. Они Но меняются. меняются две самые подготовленные, наверное, машины у нас. Серый танк 300 самый слабый. А поджерик в кустах. Джерри в кустах. Как рояль в кустах. Что у нас происходит? Опять рокировка. Меняемся местами. Да, Женя с Ильей поменяться решили, чтобы Илья бил первую дорогу. Женя хотел уступить, немножечко подстрял.
Сейчас его спасут. Но он все равно сказал, будет пробовать сюда подальше еще пробить. Просто поторопился. Продолжаем бить подъем. Надеюсь, это последний. Ну, по крайней мере, дай бог, последний такой сложный. Потому что машинам очень тяжело. Так, время 4 часа. На маршруте мы уже сколько? Ну, часов 5 получается. 5 с копейками на маршруте. Еще не доехали. Но вроде 2/3 прошли пути. Едет. Мы вот так бежим, потому что Илья начал пробиваться. Пошел полегче. Ух. Но тут дан-дан-дан-дан. Вот такая преграда. Ну, у нас есть пила. Жень, нужна твоя бензопила. Опа. Не просто. Вот ты жестко не упираешься. А, все? Наверное, все. Лебедка. Ага. Все, колесо повисло. Выворачивай. Прямо. Тут, наверное, поувереннее надо будет сейчас. По-по-по-по. Такие 2 ступеньки. Так, один есть. Такое ощущение, что колесной базы мне не хватало. Ой, у тебя тоже подходит. У меня тоже база идеально подходит. Все, Ой, не капает. по размерчику. Пу-пу-пу. Идеально вошел. Ну что, Такой. теперь, Илюха, давай, Да. ты меня вот так. Давай. Каждый делает за себе дорогу сам. Кровавые следы лебедки. Ну, надо либо мне якориться, либо давай динамикой. На самом деле там вот этот момент преодолеваешь, и она сразу начнет. Ты сейчас поедешь. Все, уже поехал. Один танкист поехал, второй. Дима сейчас с умом поедет, да? Тебе дорогу сделал. Все отпилил, все сделал, вообще подготовил дорогу. Давай, езжай. Ты что, снимаешь? Конечно. Вот сейчас пробуй левее. Правее. Во-во-во. Прямо. Сам себе дорогу сделал, сам ее преодолел. Ребятка, колеса, главное лопата. Шоссе тут
я уже А вы что сделал. тут застревали? Ну? Сами не знаем, сами в шоке. Лебедки там. Не говори. Главное ум, правда же? Да. Преодолев очередное препятствие, двигаемся дальше. Тут дорога уже, по этой дороге машины не ездили, наверное, не знаю, месяцев 5. Ого. Угу. Давай. Едет. Вот так Дима едет. Дорогу мы делаем. Ой, да ладно, нормально он едет. Почти. Надо чуть больше. Я ж, блядь, на пузатерке езжу. Вот так вот я, блядь, проезжаю. Сейчас заедет. О, почти. Все, назад. Назад не это, не... Все. Все, приехали. Давай, наверное, на трос. Ты дорогу сломал. Не стали мучить машину. Сейчас танк выдернут. Даня решил левее. Сейчас вот легче поедет. Это хейтер Дима специально. Чтоб потом не говоришь, что лебедка вытащила. Не, чтоб потом не говорить, что только танк с лопатой проезжает. Ты дай человеку пройти. Мешаешь ему со своей лопатой. Ты в этих сапогах и в шапке на гнома похож. Ты переверни жилетку другой стороной, будешь на рабочего дорожной службы походить. Ладно. Очередное включение. Наша скорость уже упала. Вообще-то, не знаю, черепашьих скоростей. Лебедка. Все тяжелее ехать почему-то. Ну, странно, глупый вопрос почему-то. Потому что снег мокрый, много и тяжелый. Но пока пробиваемся. Судя по всему, нас ожидает ночной оффроуд. Здесь нужно налево брать объезд большой круг. А давайте, может, остановимся уже? Если есть место, где развернуться. Но мы, наверное, не успеем доехать. Да, есть место, давайте тормозим.
Время 19:00 почти. Никуда мы до партизанской пещеры не доехали. Мы даже не доехали до того места, где на аутлендерах развернулись. Приняли решение все-таки развернуться, время позднее. По навигатору посмотрели, еще примерно 2/3 пути прошли. А это нам еще 1/3 ехать. 2/3 пути потратили почти 7-8 часов. Ехать еще часа 3-4 по минимальным прикидкам. Это только до партизанской пещеры. Плюс еще вернуться. В общем, Даня и Дима, и время для них позднее, хотят уже возвратиться домой. Ну и нам тоже надо. Надо Паджеро еще выгнать отсюда. А то хз знает, что у него там с двигателем. До Красноярска добраться бы. Что там за стуки, разбираться будем. Вот так все. Скоро в следующих кадрах будет дорога домой. Я думаю, там тоже что-нибудь интересное будет. Засветло мы не вернемся. Я уже уверен в этом. Так что весенний ночной оффроуд нас еще ждет впереди. Так что не переключайте, смотрите до конца нас. Да. Работай, работай лопатой. Тебе и на... Илья развернулся, теперь следующий. Да. Вадима сегодня едет, потому что он сам себе дорогу делает. Вот только поэтому едет. Хорошая лопата, Дим. Кто порекомендовал? Блять! Нормально накопал. Передний брызгали? Да. Пиздец? Да. Ну, для Жени это вообще не проблема. Женя, застрянь. Сейчас. Сейчас, когда газу даст, Давай, ратата, стоп. Я тут уже все утоптал. Ты В сзади. прямом смысле утоптал. Ты что стоишь? Смотрю, чтоб ты завяз. Дим, не дождешься. Далеко обратно ехать. Да, еще успеем. Готово. Двигаемся домой. И вот оно, первое место, в котором лебедились. Что-то легче оно не стало. Хотя, может, в обратном направлении будет поинтересней. Так, один есть. Что, на всех блокировках ехал? А? На всех блоках? Да, сейчас я перед подрубил. Хорошо, Так, чем мне продвигайся. туда так, типа, где-то, да? Да? Сейчас здание. Ух. Назад. Лебедимся. А вон та, нет, которая вот подошла. Опс. Вообще не газуй, давай просто потянем. Вообще не жми ничего. Ты нажал и скочила. Стыдно, но не посмеяться невозможно.
Оп. Сюда же. Ну-ка, попробуй назад. Не, наверное, будет хуже. Блять, его лебедить надо, его так не дернешь. Чуть руль направо. Много-много, да? Руль направо. Мне, скорее всего, тоже такая же. Надо цепляться. И вот тащит, он вообще не делает, все равно тащит. Так, Женя. Ай-яй-яй! Танк 300, резина Кумха. Ну, что-то прям... Да, получилось. Вот тебе мастер-класс. Моя. Дима хвастался, что это он лопатой помог Жене. Да, спасибо огромное. Не проехали 10 метров. Еще одно место, которое было засадное. Но благодаря Дмитрию тут уже есть шоссе. Я думаю, в принципе, проблем никого не будет. А может и будут. Надо было чуть левее. Нет, ни у кого проблем не будет. Все благодаря Диме. А все это благодаря Диме. Конечно, Если бы не Дима, никто бы тут не проехал. Конечно, все завалил всю дорогу. Тоже легко. Я далеко не уезжаю, я тут страдаю. Что-то у Данила там не получается. Пойдем посмотрим. Ну, в принципе, карабкается. Давай я последний. Ротация. Женя первый. Дима второй. Илья третий. Даня четвертый. Тебе понравился сегодня выезд? Набегалась? Вы тоже должны заехать. Все, кроме меня, я сейчас тут буду. Вот за мной вы должны заехать. Ты не провалился. Ну, пока еще не провалился. Проехал. Вот. Вот. Проехал. А он левее берет. Стой, стой, стой. Стой, стой, стой. Стой, стой. Ладно уже. Свалился.
Дима у нас уже боец опытный. На тяжечку, без газа. Лопатой помахал, сразу понял, как ехать надо. Мы гордимся тобой, Дима. Паджеро 2, холодный запуск, стучачий мотор. Дубль 1. Надеюсь. А он куда поехал? Он что, на партизанку обратно? Он говорит, на пещеру поехал. Неугомонный. Ракету включай. Я хотел это поселиться. Раненый боец. Хотя... Если бы мы знали, что это, но мы не знаем, что это. Но почему-то стук пропал, как только мы выехали из леса. 9:05. Заканчиваем качаться. Сейчас поедем домой. Не знаю, что с моей машиной произошло. В общем, спустя минут 10 эти звуки с двигателя вроде пропали. Но надо смотреть, все равно разбираться. Фу, это даже, с одной стороны, даже хорошо. Я выдохнул, что это не стук двигателя, а значит что-то такое недорого ремонтируемое будет. А что сказать? Подводя итог, партизанская пещера взята не была. Причин много, но основная это, конечно, мало времени. Время. Ну и Дима. Время и Дима все порешали. Слезы Димы не оставили нас равнодушными. И мы уступили ему, в общем. Это, если бы не я, вы бы остались там до утра. Это точно. Зато осталась это еще одна цель, планка, которую когда-нибудь доедем. Ну, некоторые участники, конечно, уже были там неоднократно, но нам это еще предстоит. Возможно, на следующие выходные. В общем, хорошо скатались, мясо пожарили, поели. Если кому есть что добавить. Бог помощь, он на следующем выходе. Всем пока! Привет. Поговорим с тобой. Как у тебя дела? Life and Drive смотришь? Чё лайки не ставишь, не подписываешься? А? Чё глаз отводишь? Стыдно? Нет? Ты в следующий раз лайк поставь. И подпишись. И друзьям своим поделись видео.